А ничего нового мы, по сути, и не увидим. Как было несколько лет назад превращено любимое место отдыха бердянцев и гостей города в некий филиал базара, так, согласно решению исполкома, им и останется. И это, несмотря на постоянные утверждения городского головы Бердянска о том, что он ярый противник мафов. Ну, всем же надоело, уже, наверное, простите за такое выражение, уже тошнит с этим мафом. Видимо, к заседанию исполкома тошнота от мафов у Алексея Бакая закончилась. Ведь вся новизна, представленная к утверждению комплексной схемы, заключается лишь в сокращении их количества. Аж на 44 единицы. При сохранении 152 мест для размещения торговых точек. Но если всем в том числе и представителям исполнительной власти, торговые точки в районе Приморской площади уже надоели, то почему их вообще не убрать? Такое предложение было озвучено на заседании Комиссии Горсовета по вопросам архитектуры, градостроительства и земельных отношений еще в январе. И даже получила поддержку главного архитектора города. Вот чтобы вы понимали, мы сейчас финансируем 15 тысяч, а потом кто-то кто принимает комплексную схему. Вот, вот, просто поймите это. Валитина, я вас и потом к нам приходят гневные жители, что же у вас за бардак? А мы да. говорим, ну да, но у нас комплексная Катерина схема, но мы ее не принимали только денег мы на нее выделили. Катерина Валентиновна, я вы вас категорически поддержу вот. и попрошу вы вас, не выделять вас, как, э -э, не выделять по земле и архитектуре, принять такое решение и запретить комплексы. Отлично. А вы не будете подавать паспорта привязки? То есть, это будет вообще Однако такой вариант решения проблемы при подготовке решения исполкома, видимо, не учитывался. Почему? Не потому ли, что столь радикальные действия не согласуются с планами вышестоящих городских чиновников. А может, просто не было законной возможности сделать это? Ділянки, В тому числі і для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності 75 одиниць. Ділянки тимчасових споруд, що пропонуються проєктом 63 одиниці і ділянки, на яких раніше були оформлені паспорти прив'язки тимчасових споруд 14 одиниць, загалом 152. Согласно вышесказанному, вопросы о законности запрета на размещение в районе Приморки могут быть только по 89 мафам, 75 из которых это летние площадки стационарных торговых точек, магазинов, кафе, ресторанов, размещенных тут же. Этого количества вполне хватило бы для удобства отдыхающих в центре города. Зачем же предусматривать размещение еще 63 мафов? Да еще и деньги из городской казны на разработку проекта их размещения выделять. Мы даже не выделили 15 тысяч гривен на упорядочение мафов. 15 тысяч гривен. Отдайте. Лето начинается. Уже некоторые там, и как докладывали сегодня на оперативке, некоторые умники и соседние наших областей уже что-то завозят, уже какие-то э, опоры, какие-то стойки уже начинают бетонировать и так далее. Да елки шпалки. И в самом деле, елки шпалки, смех да и только. Да не было бы в центре города интересных мэру и его окружению мафов, управа на упомянутых заезжих умников нашлась бы легко и быстро. А так, этот документ, скорее всего, и нужен лишь для того, чтобы их, этих умников, Разместить в центре Бердянска на законном основании.